Всем привет! Сегодня мы приготовим самое натуральное лекарство, подаренное нам природой. Оно прекрасно подойдет для профилактики простудных заболеваний и укрепления иммунитета. Это чудесное средство помогает бороться с вредными вирусами, стимулируя иммунную систему. Для приготовления нам понадобится черная редька и мед. Эти два полезнейших продукта относятся к природным антибиотикам. Черная редька – настоящая кладезь полезных веществ. Она содержит большое множество витаминов, минералов и эфирных масел. О пользе меда знают многие. Он прекрасно справляется с микробами и бактериями. Итак, как приготовить это средство от кашля? Нам понадобится средних размеров черная редька и 1-2 столовых ложки меда. Редьку моем и отрезаем крышечку со стороны ботвы. Крышечку не выбрасываем, она нам понадобится. Дальше вырезаем серединку. Будьте аккуратны, чтобы не порезать стенки, иначе сок будет вытекать. В период простудных заболеваний черная редька с медом будет незаменимым помощником для вашего здоровья. Если вы простыли, у вас заболело горло, появился сильный кашель, то это лучшее лекарство, которое поможет вам справиться с этими недугами. Когда вырезаем серединку, то стенки редьки оставляем толщиной не менее полсантиметра, так как мед будет наполняться соком именно за счет этих стенок. Делаем примерно такую лунку и закладываем мед примерно наполовину вырезанной ямки. Постепенно оставшееся место заполнится соком. Если у вас аллергия на мед, кладите сахар. Берем любую емкость с водой и ставим редьку хвостиком вниз в темное сухое место. Закрываем крышечкой и даем настояться 12 часов. Воду менять желательно каждый день. Благодаря ей редька будет медленно вянуть. Отверстия можно периодически зачищать и добавлять мед. Один плод можно использовать до 3 дней. Каждый день на ночь добавляйте мед, и у вас будет свежий сок. Вот такой сок получился. Мы его пьем всей семьей как сиропчик. Ребенку даем для профилактики и лечения кашля. Такой сиропчик самый вкусный, самый полезный. Вкусный, да, еще чуть-чуть, чтобы горлышко не болело. Катя, вкусный сиропчик? Бежала ручку. Катюша, ты любишь такой сиропчик с медом? Вкусняшка? А для чего он? Чтобы не болеть? От кашля, да? Ручка закрой. Пап, дай мне еще медик. Еще сиропчик хочешь? Пап, дай мне мед. Когда мед в редьке настоялся, сливаем получившийся сок в баночку или в бутылочку. Затем закладываем в редьку очередную порцию меда, закрываем крышечкой и ждем новую порцию полезного натурального лекарства. Сок редьки
помогает разжижать мокроту и облегчает дыхание. В результате кашель отходит. Как принимать сок редьки с медом для взрослых и детей? Взрослым нужно принимать по 3-4 столовые ложки после еды, не запивая. Детям по 1 чайной ложке после еды, не запивая. Принимать нужно курсом 7-10 дней. Минимум неделю. Даже если вам или вашему ребенку стало легче, принимайте сок редьки в течение недели. Закончите курс. Дорогие друзья, если видео было для вас полезным, обязательно поставьте пальчик вверх, подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии. До новых встреч! Пока-пока!